Сейчас лето, естественно, много походов, и нужно знать кое-какие правила безопасности, это естественно, чтобы не было пожара, не засорять реку. Речки вообще нельзя засорять, мусор туда бросать нельзя. Вода возьмет свое. Вот вы оскорбили воду, вода – это стихия, это энергия, и Бог создал и воду, и землю, и за все будет ответ. Ни в коем случае не засоряйте, не бросайте в воду мусор, не ходите там в туалет, и нельзя этого делать, воду нужно уважать, беречь и не мусорить, иначе может быть расплата очень серьезная. Также в костре не ворошат огонь ножом или острым предметом. Запомните, огонь нельзя в костре, именно в костре нельзя ворошить огонь ножом или острым предметом. Иначе все, кто возле этого костра сидит, со временем станут врагами. Вот такие вот расплаты бывают. Поэтому лучше соблюдать правила безопасности. Костер ворошите не острым предметом. Для этого есть кочерга. Почему у кочерги вот так вот загнута? Заметили, что кочерга же не острая, она вот так вот углом. Нет, вот ей можно ворошить. И можно в костре сжигать мусор, естественно, очищать. Это все можно. В воде можно прополоскать кружечку, ничего страшного. Но именно бутылки, мусор, там отходы такие в речку бросать ни в коем случае нельзя. Уважайте природу, и природа будет вас благодарить.